Всем привет! И сегодня я расскажу, зачем человек дышит, почему человек икает, почему человек чихает. И да, вы попали на канал Мини-Доктор ТВ. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, если хотите узнавать первое из наших новых видео. Еще темная не стирала. А мы начинаем. И первое, что я расскажу, зачем человек дышит. Я написала сценарий, свою книжечку для сценариев. И слушайте, когда мы дышим, мы делаем вдох и втягиваем в себя воздух. Без воздуха человек не проживет и несколько минут. Почему? Потому что в воздухе содержится кислород, газ, необходимый человеку для жизни и роста. А теперь два факта. Когда ты делаешь вдох, воздух проходит через трахею, дыхательное горло, в легкие. Это такие большие губки, но только впитывают они не воду, а воздух. Кстати, эти факты я придумала сама. Скрести руками на груди и сделай глубокий вдох. Ты почувствуешь, как расширяются твои легкие, наполняющиеся воздухом. Ну, то есть вот так. Вот. Почему человек икает? Прямо под легкими располагается большая мышца, которая помогает тебе дышать. Эта мышца называется диафрагмой. Диафрагма. Иногда диафрагма начинает... Нет, не диафрагма. Нет. Диафрагмой. Это просто мама писала сценарий. А я, мама мне говорила факты, я записывала, потому что фактов тут мало. Кстати, в этом вообще не будет фактов, нет, будут. Так, диафрагмой, да. Мышца, которая помогает тебе дышать. Нет. Прямо под легкими располагается большая мышца, которая помогает тебе дышать. Эта мышца называется диафрагмой, которая... Иногда диафрагма начинает судорожно сокращаться, и тогда в легкие устремляется слишком много воздуха. Для того, чтобы преградить дорогу излишнему воздуху, голосовая щель наверху трахеи резко закрывается. Доступ воздуха обрывается так стремительно, что все твое тело непроизводимо дергается, а ты при этом икаешь. И воздух врывается в легкие. Закрывается голосовая щель. Почему человек чихает? Если тебе в нос попадает пыль или микробы, твое тело само заставляет тебя чихнуть. Чтобы от них избавиться, легкие силой выталкивают из тебя воздух и прочищают тебе нос. Теперь факт. Когда ты чихаешь, воздух вырывается у тебя из носа со скоростью 160 км в час. Обалдеть, да? Я не знаю, что мы будем в следующем ролике проходить, так что обязательно читайте описание. Люблю. Не забудьте поставить лайк и подписаться и нажать на колокольчик, если, конечно, хотите первыми иметь наши видео, уроки.